Добрый день, мы снова на рыбалке. Итак, новая разработка Молдавского института охоты и рыбалки. Свежий кислый виноград, еще зеленый, и сладкая кукуруза. Цепляем все это на один крючок. Рыба подплывает рыбка. Сначала кушает кислый виноград. И так невкусно, она такая скривилась. Зачем ей кислый виноград? Потом раз, и сладкую кукурузу. И, естественно, попадает на крючок. Вот такая нехитрая приманка.